Здравствуйте, друзья! Демонстрируем распаковку товара, а именно фен-щетки Babyliss AS200i мощностью 1000 Вт, которую мы приобрели в интернет-магазине Розетка. Мы видим с вами, что упаковка у нас имеет целостное состояние, без видимых повреждений. Приехала она к нам в нормальном виде. Сейчас мы посмотрим на штрих-код и информацию о производителе. Отлично, есть наклеечка, где есть вся необходимая информация. Также на коробке имеется фотография фен-щетки и всех комплектующих, что очень удобно. Посмотрим, что же внутри упаковки. Мы видим инструкции в нескольких вариантах на разных языках мира, что очень удобно. А также есть гарантийный талон. На 3 года есть гарантия. Мы видим, что гарантийный талон оформлен специалистами интернет-магазина Розетка очень грамотно. Проставлены все реквизиты, поэтому без проблем можно воспользоваться гарантийным талоном. Хорошо. Дальше идет сама фен-щетка. Она дополнительно упакована в полиэтиленовый пакет. Это очень хорошо для транспортировки. Щетка удобная, стильная, имеет длинный шнур. На щетке есть переключатели скорости, а также кнопочки для вращения щеток. Что касается комплектующих, есть несколько щеток. Давайте рассмотрим каждую из них. Возьмем насадку для выпрямления волос, которая имеет 4 режима работы в зависимости от типа волос. Это очень удобно. Дальше вращающаяся керамическая щетка диаметром 50 мм с натуральной свиной щетины. Она упакована дополнительно в пластиковую упаковку, что препятствует деформации щетины. Это очень правильно и хорошо. Щетинка вся, ворсинки ровные. Все без повреждений. Так. Дальше круглая щетка диаметром 20 мм с натуральной щетиной кабана. Для создания локонов есть такая. Концентратор. Так. Есть концентратор, который имеет переключатель в разные режимы. Ионная технология, блеск и антистатический эффект, плюс 2 температурных режима и плюс функция холодный обдув. Имеет эта щеточка. Хорошо. Что касается направления вращения, щеточка у нас вращается в 2 стороны, и щетка браш вращается на 360 градусов. Проверим работу. Так, вращение. Так, в другую сторону. Отлично. Так, и еще раз смотрим чехол, сумочку для фен-щетки. Она выполнена из прочного материала, черного цвета, стильная, аккуратная, имеет застежку в виде молнии. Что очень удобно, согласитесь, и для хранения щетки дома, и для путешествий, переездов. Этот аксессуар очень полезен. Мы благодарим интернет-магазин Розетка за предоставленную возможность приобрести быстро и очень удобно товар, нашу фен-щетку, и желаем всем хорошего дня.